Всем привет, меня зовут Вика. Давайте посмотрим новый расклад Таро для мужчин. Зачем она интересуется вашей жизнью? Как всегда, настраивайтесь на расклад. Для энергообмена ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями и смотрим, в каких энергиях вы сейчас пребываете. Вы очень семейный человек, это однозначно. Но знаете, вот у меня такое ощущение, что ваша семья, которая была для вас важна и нужна, она осталась далеко в прошлом, она разрушена. То, что причинило вам очень большую боль и погрузило вас в страхи касательно новых отношений, создания новой семьи. Какие-то опасения, недовольство. Очень непростой период может проигрываться, да, у тех, кто, допустим, недавно разошелся, вот я часто говорю в своих видео, да, потому что это общий расклад, кто недавно разошелся, это более острый такой негативный период, когда плохо, больно, душа болит, а сердце плачет, такое вот сродни состояние. У тех, кто давно разошелся, здесь тоже остался осадок. Да, состояние не такое острое, но тем не менее могут проигрываться какие-то страхи, могут проигрываться опасения именно вот в отношениях женщин. У каждого это будут свои опасения, конечно же, да. Кто-то боится предательства, кто-то боится измены, кто-то боится, что его используют, будут манипулировать ради денег, там, ради каких-то выгод с вами, да. Но на самом деле вы довольно такой семейный человек. У вас на первом месте выпала вот карта семьи. Вы очень человек такой семейно ориентированный. Для вас не важны никакие пьянки-гулянки, для вас не важны вот эти вот девочки-однодневочки. Очень такой вы человек семейный, для вас важны семейные ценности, семейные традиции, да. Вы вот когда живете, вы такой человек, вот неважно даже в отношениях, вы не в отношениях, вы не транжирите деньги абсолютно, вы умеете экономить, да, вот как-то рационально использовать деньги, вы не будете сорить деньгами направо и налево. Может проигрываться, что это вот еще родом из детства идет у вас, потому что, может быть, семья ваших родителей была не такой бы обеспеченной, да, поэтому вы научились экономить, умеете распоряжаться деньгами. Ну, такое, то есть у вас воспитание, мировоззрение такое, да, что деньги это, ну, хорошее, да, средство к существованию, но нужно его рационально, эти деньги, использовать, и вы так и живете. Но почему-то вот вам попадаются женщины по жизни, которые очень любят деньги и которые очень любят красивую жизнь. Но это я очень так мягко, лояльно стараюсь говорить, что они любят красивую жизнь. Они много чего любят, но именно то, что касается материального. Вот в вашей жизни попадались такие женщины, у кого-то это одна, у кого-то две, у кого-то три, да, помним, что это общий расклад. Но женщины, которые вот реально постоянно чего-то от вас требовали. Поэтому вы присытились вот этой жизнью, да, когда вы как, ну я не знаю, вы уже просто соковыжималкой стали, из которой постоянно что-то нужно выжать. Деньги, подарки, да, вот какие-то блага, поездки, может быть. Поэтому может проигрываться еще ситуация, что несмотря на то, что вы довольно такой семейно ориентированный человек, вам очень не хватает любимой женщины, вам хочется в душе, вам хочется очень семью, да, новые отношения. Но опять же, вот эти проблемы, которые вы познали в своей жизни, они вас как бы останавливают. Ну, такой вот психологический блок еще может быть. Поэтому вы в какой-то степени уже, ну, реально опасаетесь вступать в новые отношения, тем более заводить новую женщину, потому что новые отношения, имею в виду, да, заводят собачку. Женщины у нас немного лучше в чем-то, чем собачки, да. Хотя, смотря как посмотреть. Ну, немножко юмора не помешает нам, да, в раскладе. Вот так, вот как-то. Поэтому я не могу сказать, что вот именно в личной жизни вы счастливы. Если по финансам у вас еще так более-менее, да, не олигархи, не могу сказать, что есть такие вот проблемы финансовые.
Но вот именно в личной жизни я могу сказать, что вы, ну если честно, тогда вот, ну, глубоко несчастный человек. Ну вот положа руку на сердце, да, я не говорю, что вы там с ума сходите, страдаете, но вот именно касательно отношений, вот если так глубоко копнуть в ваше душевное состояние, то искренне, ну, хочется вот просто по-человечески, да, вот вам посочувствовать. Я понимаю, что мужчины очень не любят, когда их жалеют, когда сочувствуют, да, ну, вы же все-таки сильные мужчины, но тем не менее, я психолог, хоть я и женщина, мне можно. Вот, и смотрите, вот, ребят, я сейчас буду смотреть, да, вы слушаете внимательно, вы ловите вот эти все тонкие психологические моменты, которые я стараюсь вам донести, да, делаете какую-то работу над ошибками, может быть, кто-то ну, вынесет урок, да, из сказанного, потому что вот особенно я сейчас это говорю для гостей канала, для новых подписчиков, которые еще, может быть, не знают, что я психолог, да, поэтому я пытаюсь так сопровождать наши расклады, немножечко разнообразить какими-то маленькими психологическими советами. И мне очень приятно, что вы мне потом пишете в комментариях, что благодаря моим советам, моим раскладам, да, у вас и самочувствие, и мировоззрение как-то поменялось, и вообще настроение и жизнь ваша улучшилась. То есть, ну, то, что я делаю, это не зря, я так надеюсь, да, ну, судя по вашим хорошим отзывам, потому что, ну, просто сухо рассказывать королева пентаклей, да, десятка кубков, что это значит, ну, как-то неинтересно. Поэтому, может быть, вы заметили, что у меня совершенно другая подача. У меня не такая подача, как у других тарологов, да. Я пытаюсь вам это все донести очень просто, очень доступно, человеческим языком, без того, чтобы, вот как некоторые, да, никого не хочу обидеть из тарологов, как некоторые берут карту и говорят, вот, десятка кубков, она то-то и то-то значит. Ну, как-то, ну, неинтересно это, да, даже для восприятия. Очень важна подача. Вот как-то так. Поехали дальше, да? Немного мы отвлеклись. Итак, смотрим, какая же дамочка пожаловала к нам на расклад, которая интересуется вашей жизнью. Так, ой, а что же и так одиноко? Это дама из вашего прошлого, с которой вы либо же не общаетесь, либо общаетесь очень редко. Это женщина, которая перевернула всю вашу жизнь на 180 градусов, из-за которой вы стали чувствовать себя вот тоже в каком-то смысле одиноким, никому не нужным, да, вот из-за которой у вас может та депрессия проигрываться и тот самый жизненный тупик. Та женщина, из-за которой ваша вот прежняя жизнь, стабильная такая жизнь, уже устоявшаяся, устаканившаяся, ваша жизнь нарушилась. Ну, понятное дело, что это пожаловала наша бывшая госпожа, вернее, ваша, не наша. Мы ее описывать не будем, вы прекрасно знаете, у каждого она своя, да, ну то есть дама, которая сделала вам больно, из-за которой вы стали одиноким, но я вам скажу, она одинокая не меньше вашего. То, что, допустим, если вы с ней общаетесь некоторые, да, то рассказывать можно все, что угодно. Можно прыгать по жезлам, но быть глубоко несчастным, одиноким человеком, да, и рассказывать, как она счастлива и в каком она шоколаде живет. Вы же понимаете, что, ну, любая нормальная женщина, которая хоть немного дружит с мозгами, она не будет рассказывать, какая она без вас бедная, несчастная, как ей плохо, как она жалеет, что она так с вами поступила. Но это очень-очень редкий случай, который вот женщина может такое сказать. Конечно, она будет храбриться, она будет корону выше крыши одевать и рассказывать, в каком она шоколаде. Но только шоколад там, наверное, немного по-другому пахнет, я так подозреваю. Итак, смотрим, что происходит в ее жизни, да, потом посмотрим, почему же она так интересуется, как вы поживаете. Итак, как она живет, эта дама в шоколаде. Довольно агрессивный, довольно такой неприятный человек. Она, знаете, она чувствует, что она не очень-то нужна другим.
Она человек, который постоянно сомневается. Я вам скажу, она не очень уверена в себе, несмотря на то, что у нее склочный, такой конфликтный характер. Она отталкивает от себя вообще людей. Я не удивлюсь, если у нее нет даже друзей-приятелей особых, да, вот с кем можно по душам поговорить, с кем можно и в радости, и в горести, да, вот такая группа поддержки. Ну, я сомневаюсь, что такие люди умеют дружить. Она какая-то вот по жизни всегда все в штыки воспринимает. Она не умеет ни в отношениях быть, не дружить не умеет. Даже вот может проигрываться, вот если есть дети у кого, она может даже, ну, такая довольно строгая мама может быть, да, вот и дети не в восторге от нее. Так, что происходит у нее в личной жизни? Она очень любит красоваться, она очень любит, когда вот реально у нее все в шоколаде, когда она обеспечена. Она очень сильная манипуляторша. Она постоянно находится в поиске новой любви. Вот она как будто все время ищет, перебирает мужчин, и она не может их найти, да, вот. Она привыкла быть руководительницей, она любит все держать под контролем, она любит руководить, она любит манипулировать, она очень активная, она очень в движении такая постоянно находится. Да, она внешне довольно неплохая. Что у нас? Ой, авария. Что у нас здесь выпало? Ну, конечно же, вот видите, даже из колоды у нас выпала карта вранья, да, вот 7 мечей, которая у нас распрекрасная. То есть человек, который довольно лживый по своей сути. Ну, то есть, знаете, вот несмотря на то, что у нее может даже проигрываться оберточка вот в этой вашей конфетке бывшей, оберточка довольно красивая, да, но вот то, что внутреннее наполнение, но оно совсем уже не так хорошо пахнет, да, вот как шоколад. Совершенно другой человек. То есть у нее внешность, внешняя ее составляющая, внешность фигура, она очень сильно отличается от ее внутреннего наполнения. Человек абсолютно негативный внутри, да, она может быть внешне, да, довольно хороша, она может быть ухожена, она может быть фигуристая, там, подтянутая и так далее. Но опять же, вот как человек, здесь очень много негативных качеств я вижу. Так, в принципе, смотрите, я абсолютно не вижу у нее сейчас рядом такого вот стабильного мужчины, который бы мог бы, ну, считаться ее новой любовью, что ли. Посмотрите, вот из-за ее, опять у нас выпадает карта вранья, да, вот она у нас из колоды выпала, и снова у нас выпала карта комплексов, страхов, да, она очень закомплексованный человек и очень низкой самооценки, а за счет этого она как бы из-за того, что у нее такие внутренние проблемы, она самоутверждается, подавляя других, унижая других, пытаясь как-то вот застроить, пытаясь быть склочницей такой, да, вот все держать под контролем. У нее очень много психологических проблем. Если не психиатрия, да, ну то есть это уже нужно более глубоко разбираться специалистам. Но проблем очень много. Поэтому я не вижу у нее человека, который мог бы претендовать, тем более на какое-то дальнейшее совместное проживание, да, вот. То есть у нее появляются периодически какие-то вот мальчики, да, и причем она как-то вот она пошла по более молодым, она выбирает более молодых, да, почему она выбирает более молодых, давайте уточним, да, вот опять у нас выпал молодой парень, да, ими можно легче управлять. И здесь можно их, посмотрите, у нас выпадают постоянно более молодые парни, да, потому что ими легче и управлять, и можно держать под контролем, застраивать, да, она опять же себя с ними увереннее чувствует, поэтому вот она старается, ну, именно вот по молоденьким, да. Понятное дело, что у нее разная возрастная категория бывает, она все так же прыгает по жезлам, но вот счастья нет. Человек абсолютно одинокий, человек абсолютно недовольный, да, вот она даже по работе, она вынуждена, вот, может быть, даже какая-то подработка у нее, потому что, ну, денег ей не хватает. Спонсора как такового у нее я не вижу. Эти молоденькие мальчики на нее особо не ведутся, разве что, ну так, знаете, одноразово поматросил и бросил, и все.
Поэтому вот как женщина я не вижу у нее абсолютно счастья. Давайте-ка теперь посмотрим, зачем же она интересуется вашей жизнью, да, наш основной такой вопрос. Так, потому что, смотрите, она несчастная, да, у нее разбитое сердце, она не знает, что у нее будет, как у нее будет. Посмотрите, у нее сплошь и рядом, у нее карты сомнений. Сомнений, как жить, да, будет у нее новый муж, не будет у нее новый муж, как сложится ее финансовая жизнь, да, будет ли у нее работа. Она не исключает возможности, да, что она, может быть, напишет вам. Вот она хочет периодически вам написать. О чем она хочет написать? Давайте спросим. Вот она хочет, но она постоянно сама себя вот останавливает. Она не решается вам написать. Почему? О чем она хочет написать? Смотрите, ее очень сильно бесит, и вот почему она еще старается как-то вот интересоваться и следить за вашей жизнью. Она в какой-то степени очень боится, чтобы у вас не появилась новая женщина. Поэтому она интересуется, вот она прощупывает через общих знакомых, может быть, вот как вы живете, да, если у вас новая женщина, потому что она хочет сделать еще шаг к вам. Какой это будет шаг, да? Во-первых, это не будет никакого шага однозначно. Смотрите. Во-первых, ей очень хочется из-за своей какой-то обиды, да, вот из-за того, что так у вас все вышло, в очередной раз поскандалить ей хочется, да, вот прояснить какие-то моменты. И вот если у вас появится, если она узнает, что у вас появилась новая женщина, по-моему, даже уже выпадала где-то не раз в раскладах, она может прийти и даже при той же женщине выяснять с вами отношения, скандалить, она повод всегда найдет. Просто вот такая женская ревность, женская зловредность, как это у нее личная жизнь не ладится, у вас ладится, да. Вот ей хочется написать, но опять же, я не могу сказать, что она вот хочет помириться, нет. У нее вот именно проблемы идут от того, что она глубоко несчастный человек. Здесь однозначно точки у вас расставлены, поставлены. Но вот она следит именно, чтобы потешить свое самолюбие, да. То есть ей хочется, чтобы и у вас никого не было. Вот, ну, так не доставайся же ты никому в таком плане. Понимаете, то есть у нее личная жизнь не ладится, значит и у вас она должна не ладиться. Вот такой вот зловредный человек. Да, ей хочется иногда написать вам, ей хочется поскандалить. Опять у нас вот, да, выпадает, ей хочется проявиться, но все равно она себя сдерживает. Она сдерживает, потому что она понимает, что вы ее отошьете, что вы злитесь на нее. Она прекрасно понимает, что вы не простите ее. И плюс она бы проявилась к вам, но опять же не с любовью, а именно чтобы попросить денег, но она не решается. То есть у нее порывы есть, да, вот какие-то дела прояснить, поскандалить, уколоть. Также ей хочется какую-то денежку выманить, выдурить, да, но она вот не может решиться, потому что она понимает, что вы ее просто отошьете. Поэтому она так и я думаю, она не объявится, но именно с тем, чтобы как-то сблизиться, чтобы попросить что-то. Этого она, но она не решится этого сделать, потому что, ну, слишком она трусливая. Да, она может с вами общаться, там, по поводу детей, может быть, еще каких-то вот моментов, но она очень осторожно будет общаться, особенно вот пока у вас нет женщины. Вот когда появится, вот будьте осторожны, когда у вас будет новая любовь, там, тем более семья, вот она может поскандалить, может при женщине гадости каких-то наговорить, вот здесь будьте очень осторожны. Вот как-то так. Женщина очень такая, знаете, ну, ее хочется пожалеть, чисто по-человечески. Глубоко несчастный человек, который в отместку желает зла и другим. Вот так вот. Вот такой был расклад. Кому понравился, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, делитесь видео с друзьями и всем пока!